сода, вода. Пробовал с солью плохо, сохнет. Это перемешиваем так. Берем палочку струганную. Возможно, что-нибудь не пробивало. Мочим. Надо, чтобы доска пропиталась немножко, иначе работать не будет. Убираем. Соду убираем. Берем вот такой аппарат. Покажи ближе. Вот этот аппарат с микроволновой печи трансформатор. Вот эти силовые провода, здесь 2000 вольт с лишним. Один припаивается вот сюда, покажи, к массе. Один к этому контакту. С этой стороны 220 вольт. Вот эти провода не нужны. Все, врубаем. Убираем. Берем латунную щеточку. После промывки такая красота получается. Потом мы это все будем красить. Ноу-хау. Хранить инструмент. Ой, для ускорения процесса феном сушим, чтобы вода сильно не пропиталась, а то покоробит, долго будет лежать мокрая. Орегон красного. Что, не пойдешь все? Да пойдет. Я потом будем подтирать, это как у нас база будет. Это простая доска, видишь, как красиво. Я начал подтирать. Берем лак Китай автомобильный, наливаем, хватит, затвердитель, льем 1 к 4, глаз алмаз добавим и еще капельку. Можно покрыть его еще доской.
Много. Растворитель. Многовато. Многовато. Ну ладно, берем большой пульверизатор. Заливаем в лак. Закрываем крышечку, чтобы не расплескалось. Начинаем красить. Вот, впитывается. По-моему, уже ничего и не надо. Вот краситель. Добавляем, лак добавляли. Это светящийся люминесцентный светонакопитель. Добавляли с лаком, пропустили мы запись. А потом вот такой вот типа резинкой или резиновым шпателем вытирали вот так вот. Ну, чтобы здесь не оставалось только в углублениях. Сейчас мы это дело попробуем полирнуть, чтобы контраст придать. Что получится, увидите на видео. Люминофор небесно-голубой. Желто-зеленый здесь цвет. Вот. Вот эти поярче светятся в темноте. Это немножко тусклее почему-то. У нас там есть готовый уже голубой, по-моему. Вот это вот будет у нас желтый, по-моему, гореть. А вот это голубой. Ну тут неудачно как-то получилось. Ну посмотрим все по окончании. Сейчас займемся вот этим продолжением. Сейчас пойдем шлифовать. Структуру привить. Просто болгаркой боюсь много снять. И хочется оставить немножко вот эти краски, чтобы было видно структуру дерева. Ну, чтобы доска не пустая была, кстати. Вот красная молния такая у нас получилась. Сейчас лаком покроем, посмотрим, она должна проявиться, тут структура покрасивее будет. Если с блесками, ну, я думаю, без блесок обойдемся. Хотя может попробуем блесками. Лак развели, как и в тот раз, китайский такой же. Сейчас блесок добавим, типа ксераликов, я не знаю каких дочь добавим. Красненьких, желтеньких всяких. Просто ради эксперимента красненьких. Красота. Вот таким лаком попробуем. Простым лаком еще сложно.
Вон эти ксералики блестят как хорошо. Даже на телефоне видно. На камере. Вот так. Вон. Заодно лицо тут покрасим.